Що йде мова, але деякі враховуючи деталі організаційного плану, ми хотіли б, як кажуть, узгодити, щоб вони пішли в межах, можливо, не можу так узгоджено, не узгоджено. Шановні колеги, ми сьогодні з вами проводимо чергове засідання нашої ради, і в кожному студенті це загальні умови, які дозволяють кожному. Вузу, а особливо всім в цій раді, але водночас ми розуміємо, що без особистості, які працюють в раді ректорів, надзвичайно велику значення, ролі, значення ради ректорів, обласної ради ректорів, нашого джерела створення творчої діяльності навчальної ради і ради ректорів нашої нашого нашої... лісу, а вшанувати те, все добре, щире, що було зроблено відтворення е, умов для реалізації всіх тих можливостей, яке надає освіта, інтелектуальний потенціал і знання. І це влучно і щиро робив Віктор Гравич. Він сьогодні присутній своєму навчальному закладі. Він дав можливість працювати нам і омолодити склад вченої ради і ради ректорів, дав можливість працювати. новому ректору. И дальше слово на дате заступника. Так что традиции заложим. И будем, несмотря на, все наши житейские проблемы, за всегда делать так, чтобы руководитель высшего учебного заведения, который много лет отдал своему учебному заведению, всегда был в почете и уважении. И сегодня у нас, как всегда, такая и трогательная минута, в общем-то, что и приятная. Действительно, мы сегодня на нашем совете чествуем человека, который всю жизнь отдал высшей школе, практически всю жизнь посвятил системе высшего образования. Человек, который создал школу с честью, очень много занимался проблемой воспитания молодежи, причем не только, говорится, об этом, мы говорим, крепко наехать, он наезжал, отстаивая интересы студенчества и вузов. поэтому, мог много говорить хорошего. Я искренне в общем -то, рад, что и когда значит, это то есть расставание, то что он ректор, в том числе немногих награждался наградами не только Украины, но и России. Нам это тоже приятно, что они поддерживают все контакты по сегодняшнему. день. Поэтому... Я не выполнил, я, да, я знаю. Меня слабо привлекает работе с ветераном. Мы говорим с советцы что она активно очень тоже вычет свою работу, потому что действительно у нее сердце неугомонное, здоровье, еще слава богу, это Вроде не жаловался, по крайней мере, никогда. Я хочу, чтобы еще долго не жаловался. Короче, поэтому позвольте еще очень вам а, вот. что, Поэтому Я понимаю, по-честному, может быть, еще не совсем так, как Виктор Акадьевич, но, но, да. но, благодарен ему и за мужество. И, я ему сказал, что вот за то понимание, что и молодежи, как всегда, дает дорогу, не просто это а поддерживает, подсказывает, причем где-то вот это от э, Від ради ректорів я сподіваюся, що кожний ректор зараз схвильований і він э, зосереджується присутній представників начальних закладів, що сказати, як це краще зробити. Ми вечірку ще серце вас вітаємо. Вітаємо вас за найголовніше, що у вас є мудрість, яка пронесена через них. Мудрість буває коротко робите не ради того, щоб це вас помітило. незважаючи на те, що у вас завжди було непросто ваше життя, і цей фронт, і ті випробування життєві, які ви пройшли через своє життя своїм братом, Ви щаслива людина, і ми щиро радіємо від цього і вам і щастя, і творчості, і що ви були разом з нами, і що ви приходили незалежно від того, коли проходять ті засідання, тому що ви втручаєтесь. Ті питання, які розглядає наша держава і розглядає наш регіон. Прийміть ці троянди, вони вирощені спеціально на оранжереї ради ректорів, і тому це е, несподівано для вас. І прийміть від нас подарунок, який буде вам нагадувати про ці добу. И сказать в этот день самые добрые слова ваш адрес. Мы все знаем вас как очень хорошего руководителя. На протяжении многих и долгих лет вы возглавляли один из ведущих вузов нашей области. Вы проводили огромную воспитательную работу. И вот лично у меня, так сказать, более молодого, поколения, и впереди шли в форме ваши студенты. Вознаграждение, <газ -газ> путешествия, каких то собраний, мероприятий, но у вас всегда чувствовали. мировоззрение. Я хочу вас видеть, как ваше сердце, и никогда вас не подводило. И здоровья, здоровья и здоровья. Спасибо. Дмитрий Александрович, я хотел бы <плодисменты> надать слово вашему руководству. В те годы, которые мы работали с вами в Совете, мы всегда ощущали... Самое доброжелательное и внимательное к нам отношение. Честно говоря, многие годы вот эти... А где они не были? И он нам всегда помогал. Мы всегда гордились вами. Мы всегда брали с вас пример, потому что все-таки вы один из тех, кто прошли, прошел очень хорошую школу в нашей партийной организации. А мы знаем, что партийная организация все-таки умела отбирать людей. Она умела их подбирать, она умела их использовать по назначению. Мы смотрели на вас, как на педагогов, как на буквы. мы очень любили вас всегда и будем любить впредь. Спасибо. Сейчас вы. говорят, что кофе очень полезен. Поэтому мы вот с таким небольшим подарком фа, мы решили вам подарить, так сказать, самую хорошую фирму, фирму Равента, кофе, кофеварку. А что это подорожало, Спасибо. Да? Спасибо. Спасибо. Федерабич, вы бачите Юрия Миколаевича, его заступник, профессор Самойленко. Я не в командировки, поэтому я выполняю приятную миссию. Не надо объяснять, хочу... не надо оправдывать. Не Если бы буду... он был, он здесь да. бы был бы. Ну, я не буду повторяться. так также вас любят, как и все здесь присутствующие. Мы вас возглавлявшего отдел науки и участия, непосредственно при вашем участии. Счастья вам, здоровья. Всегда помните, что мы вас любим. Очень-очень. Ответ на пол исторических романов и статуэтка не Ну что то Очень симпатичный. Он был, правда, я там про проректором, и до того и ректором работали. Вы думаете, что я не помню, когда я Да, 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 да. И пока мы способны найти доказыв, мы не выйдем. Долго долго вас сейчас проявим вашим умениям. Я думаю, что никто, который если один зацепился, то и других тащит. продолжать воспитывать, так же как мы начинали с этого вместе. Постараемся выполнить вашу указание. Вот все. А там соберемся, после ста. И решим, что делать. И возьмем соцобязательства. Да. Что делать дальше? Самый такой прозорный ректор, который знает, что вы будете и как это доказать, где Савченко. Сильно, я не Я бы не поколения, которому как, как не мне учиться у вас. Как не мне учиться у наших коллег, когда приходится, когда приходилось заниматься большим спортом, когда вы руководили большим вузом, вот, одним из самых крупных не только в нашей области, а в государстве. Я думаю, что когда вы входили в большой спорт, тогда создавался совет ректоров. Вот. И учитывая то, что, учитывая то, что четверть века проруководить ректорами регионального объединения вузов, это не просто так. И руководить, я понимаю, не, не просто, так сказать, присутствовать, вот, а решать серьезнейшие проблемы, серьезнейшие вопросы. Вот, и при этом, при этом сохранив вашу бодрость, при этом сохранив вашу волю, при этом сохранив то чувство юмора, которое у вас присутствует, я вам желаю всех здоровья, позвольте от коллектива Института физической культуры приветствовать вас еще раз вам крепчайшего здоровья и приходите, пожалуйста, к нам в гости. Спасибо, спасибо. Здравствуйте. Дорогой Виктор Ильич, я, наверное, не открою тайну, что в одну из таких тяжелых минут для наших войск железнодорожных вы сыграли и вписали свою фамилию на все времена, я думаю. Виктор Агапович при непосредственном участии очень помог нашим дорожным войскам когда у нас стал, возникла проблема подготовки для наших железнодорожных войск. И в следующем году мы уже первый выпускаем наших первых лейтенантов, инженеров военных причем. Всех вам благ, говорят, офицеров уходит. Открывали и строили наши выпускники-мостовики. Других там нет. Сколько мы готовили мостовиков для этого? Вин а сейчас уже кадры уйдут. Вот он, я не какая там будет ситуация, он всегда приездит, потому что он хотел бы вас увидеть. Он хотел бы увидеть раду реакты. Судьба сложилась так, что мы с Виктором Агатовичем работаем уже вместе более 30 лет. В 1965 году, когда он работал заведующим отделом науки учебных учебных, учебных заведений, я работал в исполкоме Леворусского Горсовета. Вот мы тогда как познакомились и длительное время совместно проводили. Это <святый> и снова мы вместе работаем, вот уже я как каждый, каждый железный дорог.